Воинственность как новый стиль жизни продвигают по самым разным направлениям, и этот искусственный тренд приобретает неожиданные формы. Например, в подмосковном Обухове прошло показательное выступление воспитанников военно-патриотического клуба «Динамит». Никто, кроме жителей, не обратил на это внимания, если бы не антураж. Упражнение с автоматом Калашникова ребята продемонстрировали в храме святых Петра и Павла прямо у иконостаса. Незадолго до этого в петербургской школе 538 специализированный урок мужества провел нацист Алексей Мельчаков. Ну а почему бы и нет? За проведение урока он даже получил от директора школы грамоту. Еще локальный, но любопытный пример. На ВДНХ в Москве еще в декабре 24 года Сергей Собянин открыл новое пространство – Музей героизма. Музей этот был призван рассказать о героях разных эпох. Разумеется, не обошлось без восхваления войны с Украиной, но СВО была там только одной из тем, предлагаемых посетителю. Рассказывалось в музее также о людях мирных профессий – спасателях, врачах, космонавтах, великих ученых, даже о спортсменах. Мы можем переключить и попасть в детство от того или иного героя, посмотреть, что же тогда происходило год за годом, какие важные события были, да, это полет Гагарина в космос, или, может быть, Олимпиада 80-го года, или, может быть, это смерть Высоцкого, да, то есть на каждого влияли свои события, они имели очень мощный общественный резонанс. И такую экспозицию, видимо, сочли недостаточно воинственной. Уже через полгода ее полностью изменили. Изгнали оттуда людей вроде Михаила Ломоносова, Юрия Гагарина и Льва Толстого с его совершенно неуместным пацифизмом. А освобожденные пространства захватили манекены в армейской форме. Сегодня изучим с вами Московский музей героизма образца 2026 года. Посмотрим, какие приемы там сейчас используются, и как музей этот разоблачает сам себя. Только прежде чем начнем, я напомню, по ссылке в описании вы найдете инструкцию, как обойти российские блокировки бесплатно. Мы постоянно ее актуализируем, добавляем новые способы, сравниваем там VPN. Спонсирует это дело компания MaxSwap. Они выпускают виртуальные криптовалютные карты, которыми можно расплачиваться за границей, как обычными, через Apple и Google Pay. Основной способ воздействия на посетителей в музее героизма заметен сразу. Месседж простой, предсказуемый и по-своему эффективный. Специальная военная операция и Великая Отечественная война – это, мол, одно и то же. В фойе над головой друг напротив друга висят флаги Крыма, ДНР, ЛНР и знамена соединений Красной Армии. На цифровых экранах возникают портреты героев России и героев Советского Союза. Далее гостям предлагается подойти к двум фигурам освободителей, символически наступая на украинское и немецкое оружие. А под потолком снова знамена, штандарты российских вооруженных сил и советских фронтов. В следующем зале такой вот витраж с глубоким символизмом. Бойцы СВО и парад Победы 45 года. Организаторы выставки не особо пытаются подвести под войну с Украиной какую-то идеологическую базу. Не объясняют, зачем нужна эта война, во имя чего ведется и к какому результату она должна прийти. Да и тема героизма в музее героизма, если и выведена, то совсем уж пунктиром. Зато реализован алгоритм. В России есть почти абсолютный консенсус насчет Великой Отечественной войны, ведь она затронула каждую семью, а победа в 45-м до сих пор является для людей важнейшим событием. Алгоритм таков. Великая Отечественная вызывает у людей нужные чувства, поэтому СВО равно Великой Отечественной, ведь Великая Отечественная – это святое. Второй прием – использование брутальной харизмы. Особенно это заметно на инсталляции, где в бой мчатся фигуры солдат на квадроцикле и мотоцикле. Брутальности добавляет надпись «Не очкуй» на мотоцикле. Смысл на самом деле чуть шире. Не очкуй стать таким же крутым. Крутость демонстрируют и герои в масках, которые рассказывают про настоящую мужскую работу в виде голограмм на стеклянных панелях. Есть подозрение, что записаны профессиональные актеры, но, может, отыскали и реальных военных с хорошо поставленным голосом. Есть и чуть менее тестостероновая инсталляция. В духе нового времени там изображены два оператора дронов. Упакованные в современную амуницию, они изображают тонкую и умную боевую работу. Именно такую прямо сейчас обещают агитаторы студентам вузов и техникумов, зазывая их в армию. Не сказать, что инсталляции сделаны бесталанно. Качество их высокое, а месседж более чем понятен. Если хочешь, мол, стать таким же крутым, иди на войну.
На внушение этой идеи работает даже освещение. Фиолетовые лучи софитов добавляют к брутальному образу еще и ореол рок-звезды. Как в одной из серий «Симпсонов», где спародирован похожий способ военной агитации. Мы говорим о том, какие приемы используются на экспозиции в Музее героизма. Первый – уравнивание Великой Отечественной и СВО. Второй – использование брутальной харизмы. Третий способ воздействия – через подписи, в которых тщательно подобраны слова. Вот характерный пример. Трофейный бронежилет украинского боевика. Оставлен вместе с разгрузкой во время попытки побега при наступлении ВСРФ на Авдеевском направлении. Какие ассоциации у вас, например, вызывает слово «боевик»? В широком представлении это головорез, состоящий в бандформировании или террористической группировке. В музее в отношении неприятеля намеренно не используют такие понятия, как военнослужащий, солдат или офицер. Потому что при этих словах возникает образ человека, который дал присягу своей родине, имеет официальное звание, исполняет приказы в соответствии с законодательством. И так-то как раз проявляет воинский героизм. Когда сталкиваются две регулярные армии, даже к самому непримиримому противнику может возникнуть чувство уважения. Совсем другое дело, если армия имеет дело с боевиками, ведь боевики – люди вне закона, у них нет родины, они исполняют волю полевого командира. На такой образ работает и второе предложение, написанное на той же табличке. Части регулярной армии могут осуществлять отступление, военный маневр, прописанный в уставе. А вот боевики не отступают, они совершают попытку побега. Изучим еще одну табличку. Транспортный тубус для снаряда к тяжелому миномету. Обнаружен бойцами ВСРФ на уничтоженных позициях украинских карателей в районе Авдеевки. Для россиянина каратель – это определение, прямо отсылающее к историям советских деревень, сожженных в 40-е годы. Хрестоматийный образ карателя – это эсэсовец с закатанными рукавами из фильма «Иди и смотри». Для справки, упомянутая в подписи Авдеевка – это донбасский город, в котором при этих самых карателях жили 30 тысяч человек. Обновлялись социальные учреждения, проходило благоустройство. Я даже рассказывал про Авдеевку образца 21 года в одном из выпусков. В 21 году в Авдеевке открыли обновленное отделение почты. Нашли ремонт местной больницы. До войны закончить его, правда, так и не успели. Зато 1 сентября 2021 года распахнула свои двери новехонькая школа номер 2. Вроде бы так и ничего особенного. Но у меня просьба вот к зрителям из России, которые меня смотрят. Больше половины такие ролики смотрят из России. Вот скажите, у кого сейчас дети ходят в школу? Ну или, может быть, вы сами еще школьник, или недавно ходили в школу, может, вы учите. Напишите, пожалуйста, вот ваша школа дотягивает до уровня школы в прифронтовой Авдеевке? Чем уничтожать Авдеевку вместе с этой самой школой? Лучше бы сделать так, чтобы все российские школы выглядели как минимум не хуже. В результате освобождения от карателей население Авдеевки с 30 тысяч сократилось до 700 человек. Весь город ужался буквально до нескольких домов. И это, кстати, официальная информация из государственных российских СМИ. Так что можно, никак не нарушая даже закона о фейках, всерьез порассуждать о том, кто именно покарал авдеевцев. Переходим к следующей табличке. Тактический рюкзак боевика ВСУ. Найден на оставленных позициях украинских нацистов. Изъят в качестве трофея. Тут сразу и боевики, и нацисты, а еще намеренно используются слова из лексикона правоохранительных органов. Российская армия военные трофеи не берет и даже не захватывает. Она, согласно экспозиции, постоянно что-то обнаруживает и изымает. Среди изъятого есть элемент системы Starlink. Пояснительная табличка гласит: ВСУ, мол, использует Starlink для террористических атак при помощи тяжелых дронов Баба-Яга и безэкипажных катеров. Так называемая Баба-Яга – это тяжелый дрон-мультикоптер, который обычно используется для сброса на противника минометных снарядов. Безэкипажные катера применяются в ходе войны на море. Все перечисленное можно описать как приемы и способы ведения боевых действий. Однако в музее это называют террористическими актами. Если действия российских военных явно отождествляются с подвигами бойцов Красной Армии, то всякая активность со стороны ВСУ квалифицируется как теракт. Это очень яркая ассоциация для страны,
которая пережила множество настоящих терактов, когда боевики подрывали самолеты и дома, захватывали заложников. Вот еще один пример. Осколок сбитой ракеты «Химарс», перехваченной над Донецком. Украинские боевики часто используют американские реактивные системы залпового огня, размещая их среди гражданских объектов. Аналогичную тактику использовали террористы в Сирии. Понятно, боевики и террористы. Правда, ровно то же самое постоянно делают и российские военные. Вот на этой вот записи, которую вы сейчас видите, российский ГРАД отстреливает пакет прямо из автомобильной пробки. Это Белгородская область. Хорошо видно 31-й регион на номерах машин. ГРАД отстреливается и уезжает, а мирным людям в пробке остается ждать ответного удара. 99% из 100, что артиллеристы не собирались специально подставить гражданских, чтобы потом обвинить противника в бесчеловечности. Военные вообще о таком не думают. У них логика прямолинейная: найти подходящую для стрельбы позицию, совершить залп по координатам и как можно быстрее умотать. Остальное их не беспокоит. Вопрос тут в другом. Кто создал ситуацию, при которой артиллеристы лупят друг по другу? Иными словами, кто же начал войну-то? Ответ известен. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Все процитированные надписи относятся к экспонатам под стеклянным полом. Во втором зале, как и в первом, посетитель как бы попирает ногами амуницию ВСУ. И таким образом доходит до третьего зала, который представляет собой что-то вроде храма, только совсем не православного. Вот зачем взрывают последние гранаты себя и ощетинившуюся стаю врагов, чтобы жить. Вот в чем тайна подвига русского солдата. Ведь нет больше той любви, как если кто положит душу свою за друзей своих. Чтобы жить. В этом храме, как и в начале экспозиции, наравне с изображением бойцов СВО присутствует фигура солдата Великой Отечественной войны. Но тут выставка немного сама себя разоблачает. Ведь рядом с фигурой помещен флаг бригады Испаньолы. Она была сформирована из российских футбольных фанатов и неонацистов. Действовала до конца 25 года, когда ее командира Станислава Орлова застрелили российские же правоохранительные органы. Самый известный ветеран Испаньолы, часто попадавший в объективы российских медиа, Михаил Турканов, он же Питбуль. В бригаде он состоял на командной должности. В прошлом он был известным бойцом ММА, выходившим на ринг с наколками в виде нацистской свастики и символом СС. Сама же Испаньола по совпадению официально числилась в российской армии как 88-я бригада. Ее бойцы очень любили использовать число 88 в своей символике, и можно догадаться почему. Помимо флага Испаньолы, обращает на себя внимание и художественное исполнение храма СВО. Вся эта нарочитая инфернальность, буйство красных и черных цветов немного напоминает одну из студий телеканала «Россия-1», где снимается «Вечер с Владимиром Соловьевым». Плотина Киевская должна быть разрушена, город должен быть затоплен, Харьков должен быть уничтожен, Николаев, Одесса, Сумы стерты с лица земли, как Днепропетровск и прочие города. Да и персональный телеканал Соловьева оформлен примерно так же. Тот случай, когда облик вполне соответствует содержанию. Дальше вся Украина будет методично превращаться в санитарную зону. Что такое санитарная зона? Это территория войны. Это местности, где нет электричества, где разбиты мосты, транспортные развязки, где не ходит железная дорога, где крупные города не в состоянии поддерживать нормальную жизнедеятельность, потому что там не работает водоснабжение, канализация, не работает МЧС, не работают нормально больницы. Это места, откуда уходят потоком люди. Между первым и вторым залом в Музее героизма проходит коридор. На одной стене экраны с кадрами боевых действий, на другой — названия городов и поселков на востоке Украины, в основном на Донбассе. Конкретно эту часть экспозиции стоило бы оставить на ВДНХ навсегда. Разве что немного поправить, сделав надписи на правой стене более, справедливыми, что ли. Именно это я и хочу предложить в конце нашего сегодняшнего обзора. Попасная. Народная милиция ЛНР, чеченский спецназ, 40-я бригада морпехов и бойцы ЧВК отбили Попасную. Сотни местных жителей были избавлены от террора нацистов.
Я дважды рассказывал про Попасную на этом канале. Мы глубоко погружались в историю города, в его жизнь и повседневность. Знакомились с местной больницей и краеведческим музеем. С тем, как пышно в 21 году там отмечали 9 мая. Надпись на стене, на мой взгляд, должна была бы быть другой. Вот такой. Попасная. В 21 году 20 тысяч жителей. В 22 году 200 жителей. Город исключен из списка населенных пунктов. Идем дальше. Солидар и Бахмут. Два города в часе ходьбы друг от друга. Оригинальные надписи вы видите на экране. Честными же будут вот такие варианты. Солидар. В 2021 году 10 тысяч жителей. В 2023 году 1 житель. Бахмут. В 2021 году 70 тысяч жителей. В 2023 году освобожден от населения полностью. Вот что написано про Марьинку. Штурмовые отряды южной группировки войск ВСРФ заняли Марьинку. 9 лет город-спутник Донецка находился под украинской оккупацией. В действительности должна быть точно такая же надпись, как у Солидара. Были 10 тысяч жителей, остался 1. Какая-то совсем уж дурь написана про поселок Нью-Йорк. Якобы его так назвал киевский режим, а освободители вернули ему историческое название Новгородское. Легко проверить, населенный пункт исторически назывался как раз Нью-Йорком, а другое наименование ему дали в 1951 году, когда Сталин развернул кампанию по борьбе с иностранщиной. Честно говоря, мы не отыскали сведений, сколько жителей осталось в Нью-Йорке. До войны были более 9 тысяч. В издании «Известия» мелькнула информация, что могла остаться 1000, но это не точно. Зато точные сведения есть про Угледар. Поэтому напоследок восстановим справедливость в отношении и этого города. В 2021 году 14 тысяч жителей, в 2024 116 жителей, в 2025 остались 25 человек. На этой стене еще много названий городов, но если мы будем говорить тут про каждый, выпуск станет очень длинным. Просто отмечу, идея с мемориалом, посвященным городам, которых не стало после российского освобождения, очень хорошая. Ее надо только довести до ума. Музей на ВДНХ за свою короткую историю уже менял свою экспозицию. Надо будет сделать это еще раз. До завтра.